жизнь мне больше ничего не приносит. Я уже все видел, все пережил. Но главное, я ненавижу эту эпоху. Меня от нее тошнит. Я ненавижу этих людей. Все фальшиво, все подделка. Уважения больше не существует. Никто не выполняет своих обещаний. Только деньги имеют значение. Каждый день с утра до вечера мы только и слышим о преступлениях. Я знаю, что покину этот мир без сожалений. Я артист. И я могу заявить без излишней скромности, что мне эта профессия удалась. Я никогда не мечтал о такой карьере. Она сама собой получилась. Я не родился, чтобы стать Аленом Делоном. Я должен был умереть уже давно. Но это называется судьба.